Мои дети не мы твои. Возвращаемся. Ну почти вот уже. А чего мы ждем, собственно? Сейчас посмотрим. Слушай, не надо так нервничать. Игорь, все нормально. Ты опаздываешь? Чего у тебя? У тебя пиво есть? Да, мне, но я тебе не дам. Пришел, блин. Игорь, ты же сигаретки куришь, ты же уже не пьешь. Да. Ты сигаретки куришь. Видишь, я так подготовился, что я думал, что мне здесь уже ничего не понадобится. Плохо подготовился. Оказывается, да. Плохо. Что за люди? Извращаются. Люди, чем ты? Смотрит на кокаин. Видите, какой сегодня приснился сон? Катя пособирает. Я на нее смотрю. Да. Нет, она у него. Мне там объяснилось, что надо выключать. Совершенно непонятно для чего, короче, то ли там кого-то передал, то ли еще что-то. Илюха! Я его весь сон сныкал, короче, я тебя побожил шкафу. Там белая коробка просто без подписи. Меня мама нашла перебрать этот шкаф. В смысле? Собирался, нет. Только заранее. Минимум 24 часа ровно. Ручки нет? Нет, там есть только меньше усады. Я просто... А что там взять его? Да пустая, пустая бутылка. А что, собираете, да? Я могу дать. Нет, ну а что там, все? Все покурили? Нет? Игорь, спокойно. Все нормально, я сейчас не знаю, значит, почему кушать. А что же, все уже, что ли? А что вы там?
там быстро-то, Лёш? Пойдёмте в комнату. Чё так быстро? Пойдёмте. Нам надо. Счастливо. Пока. Да. Я плыву в молоке по молочной.
открыты, а за дверями пустые холмы. Yes, it blessed. Отправляемся в лес. Oh, yeah. Yes, it blessed. Чудо всегда где-то рядом. Салютом новое странное чувство внутри. Дернет стоп-кран кондуктор. Ходики скажут ку-ку. И реку ты пересек не случайно. И сам ты теперь называешься тайно. Yes, it bless. Отправляемся в лес. Yeah. Yes, it bless. Стало не тот, что был вчера.
наглухо убитыми ветвями слов шепчу корням доверив ритм. Веками не стал мудрей, сотню раз пересек башню мимо всех открытых дверей. Я хочу, чтобы ты забыла голос мой и контур лица. Я хочу, чтоб мою могилу поглотили сырые леса. В прошлогоднем снегу не отыщешь моих слез. Почему же ты не исцелила меня, не влила в меня новую кровь? Почему же ты не исцелила меня, не влила в меня новую кровь? В прошлогоднем снегу я не отыщешь моих следов. Искалеченное тело станет грунтом для трав и цветов. Yeah.
Мама, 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 мама
зевает, тянут ко дну стылые воды, палые листья. Ветер заплачет, и что это значит, что миллионам листьев осень под ногами. Я выпил соль твою, мы связаны слезами. Где миллионам листьев осень под ногами, я выпил соль твою, мы связаны слезами. Красно-желто-зеленая осень. Красно-желто-зеленая осень. И ветер вывод так красиво делает вывод. Мир прекрасен, вывод ясен. И вывод ясен, осень мимо. Осень мимо, мо-мо-мо-мо-мо-мо-мо. Пошли мне куплет самый лучший, верный, как ветер, нежный, как нож, быстрый, как брызг гитара, пливый, как дождь. Где миллионам листьев осень под ногами, я выпил соль твою, мы связаны слезами. Где миллионам листьев осень под ногами, я выпил соль твою, мы связаны слезами. Желто-зеленая осень. И ветер вывод так красиво, делай вывод, мир прекрасен, вывод ясен. И вывод ясен, осень мимо. Осень мимо, мо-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 
Ночью по болоту ходят два джельмена, и вы увидите такое, скажите измена. Вы увидите такое, скажите, что глюки, белые перчатки, шляпа, галстук, трость. Час, час, дай, мы ночью уходим.
честно петь, конечно же, не хочется. Пополам! А вот метеорологическую нет, никак тихо. Вчера никак не слышно. Я, конечно, не помню третий куплет катастрофы. Так это не... Ну нет, я могу, конечно, два куплета спеть, но это, по-моему, неправильно. А сеть уже есть? Пополам! Нарушенная песня. Я обещал, пополам! А про ебатикала вроде? Да. А крыша? А мазафака? Да, крыша прям все три. А ебатикала вроде там Корней споет сейчас. А он что, придет, что ли? Корней? Корней сейчас. Все помните, он не Зимы кожу скинула и на грудь.
последним снегом, закружила меж землей и небом, между серым небом, серым асфальтом. Спину грела теплая крыша, обернул гусиной кожей ветер, дым, желтый дым на всем белом свете. И не поверила в весну, моя милая, то змея зимы кожу скинула и на груди свернулась кольцом ледяным. И не удержит птицу в небе желтый дым, тяжелеют крылья, ждет меня земля. My love.
Подает ли лак на скале чудовище, на зиму ванна пьется.
когда я много выпью, часто тошнит. И сильно вот поэтому я предпочитаю что-нибудь лучше всей штуки, типа окунуться в море, достать до дна, наглотаться соли и накатит волна, принесет свободу, смоет печаль. Качмай, регги, регги, качмай. Окунуться в море, достать до дна, наглотаться соли и накатит волна, принесет свободу, смоет печаль. Качмай, регги, регги, качмай. Однажды пушки на корабле поплыли в дальнем карабине. Однажды пушки на корабле поплыли в дальнем корабле. И стоя на палубе в ласковый штиль, от берега где-то за тысячу миль, взявшись за руки вместе дружно, достать до дна, наглотаться соли и накатит волна, принесет свободу, смоет печаль. Качмай, регги, регги, качмай. Окунуться в море, достать до дна, наглотаться соли и накатит волна, принесет свободу, смоет печаль. Качмай, регги, регги, качмай. Слоем вечной мерзлоты спят чудо-звери, мамонты. Под слоем вечной мерзлоты спят чудо-звери, мамонты. А мы с тобой сегодня ночью спать не собираемся. Зачем мы ночью кое-чем получше занимаемся? Окунуться в море, достать до дна, свободу смоет печаль. Качмай, реки, реки, качмай. Окунуться в море, достать до дна, наглотаться соли и накатить волна, принесет свободу, смоет печаль. Качмай, реки, реки, качмай. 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 Ну это старый слово. Нет, я слышал просто в археологической экспедиции. Куда, Рома? Кушай. Это пирожи? Нет, это обед. Ням-ням. Хрум-хрум. Девчонки, мальчишки, может, на совместной гитаре?